Мой дорогой друг, бывают в жизни моменты, когда тишина кажется судом. Когда ночи тянутся дольше, чем следовало бы, и сердце начинает сомневаться, не затихли ли небеса. Ты молился. Ты плакал. Ты спрашивал: «Боже, ты все еще видишь меня?» Ты усердно трудился, отдавал все силы, и все же двери оставались закрытыми. Ты видел, как другие получают благословение, и внутри шептал боль: «Когда наступит моя очередь?» Но я говорю вам сейчас, именно в этот момент все начинает меняться. То, что кажется концом, на самом деле им не является. Это пауза перед обещанием. Потому что Бог никогда не забывал твоего имени, никогда не терял из виду твои слезы и ни разу не отводил свои руки от твоей судьбы. Вы стоите на краю чего-то священного. Это невидимо для ваших глаз, но ваш дух чувствует это, трепет божественной активности, вибрацию, которая говорит: «Небеса движутся». То, что было скрыто, скоро будет раскрыто, дверь вот-вот откроется, ключ уже поворачивается в замке, и ваш урожай, да, ваш долгожданный урожай, ближе, чем вы думаете. Что, если я скажу вам, что даже ваша боль имеет цель? Что ваши потери не были наказанием, а подготовка? Тот же Бог, который позволил тебе пройти через долину, теперь собирается короновать тебя на горе. Не пролистывайте это сообщение. Не отключайте свое сердце в этот момент. Дочитайте до конца, потому что прежде чем это сообщение закончится, секрет будет явлено, божественная правда это прольет свет на молчание, которое вы пережили. Вы здесь не случайно. Вас сюда привели. Это зовет момент божественной встречи между вами и Богом. Сам факт того, что ваши глаза читают эти слова, означает, что Дух решил поговорить напрямую с вами сердце. Он видел вашу жертву, ваши бессонные ночи, ваши тайные битвы и ваши прошептанные молитвы. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Есть причина, по которой ты чувствуешь беспокойство. Есть причина, по которой твой дух встревожен. Потому что что-то вот-вот родится, старый сезон закрывается, дверь, что однажды отказалась открыться, откроется внезапно не твоей силой, а божественное вмешательство. Вы ждали чуда, но чудо ждало вас, ждало, пока ваша вера совпадет с обещать. Бог уже написал над тобой жизнь. Оставайся со мной. Слушай внимательно. Потому что в следующие несколько мгновений ты поймешь, почему все, через что ты прошла, было необходимо. Почему закрытые двери, предательство, нехватка и одиночество все это несли в себе скрытое благословение. Естественный закон божественного переворота, а духовный ключ который превращает пустоту в избыток и потеря в наследование. Но это откровение откроется только тогда, когда ваше сердце останется открытым до конца этого послания. Не позволяйте отвлечениям украсть ваше чудо. Многие останавливаются слишком рано. Одна молитва до ответа, один шаг до прорыва. Но не вы. Вы прошли слишком далеко, слишком многое вынесли и прошли через слишком много бурь с верой, чтобы сейчас просто уйти. Поэтому я прошу вас, в знак веры, напишите в комментариях прямо сейчас: «Моя душа в руках Божьих». Это заявление не просто слова. Это духовный акт, сигнал небесам о том, что вы готовы к своему трансформации. Пока вы здесь, уделите минутку, чтобы поставить лайк этому сообщению, поделиться им и благословить кого-то еще, кто стоит на пороге своего чуда. Ведь иногда благословение, которое вы дарите, это дверь к благословению, которое вы получаете. Кто-то из ваших знакомых отчаянно нуждается в этом послании. Кто-то, кто чувствует себя забытым, кто находится в одной молитве от того, чтобы сдаться. Вы можете стать тем самым ключ, который открывает их дверь. Это не просто видео. Это божественно точка сталкиваться. А момент выравнивания между вашей верой и вечной верой богообещать. И прежде чем будет произнесено последнее слово этого послания,
вы почувствуете это перемену, тепло, несомненный знак того, что богизбыток, богатство и восстановление запомнил тебя. Оставайся со мной до конца, потому что твое чудо уже в пути. Мой друг, бывают времена года, когда Бог допускает засуху, чтобы не разрушить твою веру, но углубить его. Это не моменты отказа, это моменты очищения. Засуха – это не наказание, это подготовка к избытку, когда вы оглядываетесь вокруг и видите пустоту. Когда реки пропитания иссякли и возможности кажутся иссякшими, помните, Бог часто скрывает благословение в бесплодии. Он скрывает богатство в пустыне, так что когда чудо придет, только вера распознает его форму. Легко доверять, когда все идет без сопротивления. Легко сказать «Бог благ», когда на счете есть деньги, тело здорово, а в доме смех. Но что делать, когда счет пустеет, когда двери закрываются, когда обещания кажутся отложенными? Именно тогда ваша вера перестает быть пустым словом и становится оружием. Потому что истинная вера не живет в комфорте избыток, он дышит воздухом дефицит. Этому не нужны доказательства, оно само становится доказательством. Илия понимал это. Пророк стоял перед землей, охваченный голодом, перед небом цвета бронзы и перед народом, потерявшим надежду. Каждое поле было потрескавшимся, каждый колодец был пуст, каждое сердце было изнурено. И все же Бог прошептал Илии: «Иди, и я дам дождь на землю». И прежде чем капля коснулась праха, Илия услышал звук изобилия в его дух. Представьте себе это. Слышу шум дождя перед тем, как он начнется, чувствую урожай прежде чем оно проросло, радуюсь, прежде чем увидеть хоть одно семя облака. Вот что значит верить в невидимое движение. Бог. Возможно, именно там вы сейчас и находитесь. Вы оглядываетесь вокруг и видите засуху, финансовую, эмоциональную, духовную. Вы видите пустоту промедления, пустоту неотвеченных молитв. Вы все сделали правильно, и все равно, кажется, ничего не меняется. Но послушай меня, вера не есть зрение, вера не в том, что могут воспринять ваши глаза, а в том, что ваше сердце смеет верить. Потому что даже когда ты не можешь отследить руку Божья, вы все равно можете доверять Его сердце. В Писании сказано, что вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Это невидимое основание, на котором зиждется ваша видимая борьба. Когда Илия поднялся на вершину горы Кармель, чтобы помолиться о дожде, небо над ним было ясным, ни знамений, ни облаков, ни подтверждения. И все же он склонил лицо свое к земле и молился. 7 раз он посылал своего слугу посмотреть на море, и 7 раз ничего не было. Можете ли вы представить себе тишину того 7-го раза? Тяжесть ожидания, сомнения, гнетущие его дух. Но Илия не останавливался. Он знал, что каждое «ничего» на шаг приближает к чему-то. И вот это случилось. Слуга вернулся и сказал: «Я вижу облако размером с человеческую ладонь, поднимающееся из моря». Оно было маленьким, незначительным, почти невидимым, но этого было достаточно. Илии не нужно было видеть бурю, ему нужно было увидеть лишь знак. Потому что то, что начинается с малого в естественном, часто несет в себе величие в сверхъестественном. Это крошечное облако было ключ, который открыл дверь к наци-урожай. Итак, позвольте мне спросить вас, что вы видите прямо сейчас? Возможно, лишь небольшой знак, маленькая возможность, слабая надежда, шепот в твоей душе. Он может казаться незначительным, но он несет в себе судьба. Облака может быть небольшим, на дожде он содержит, наполнит вашу жизнь чудо и избыток. Это правление королевства, вера предшествует проявлению. Вы должны услышать ее, прежде чем увидеть. Вы должны поверить в нее, прежде чем принять ее.
Вы должны провозгласить ее, прежде чем она станет видимой. Твой засуха – это не доказательство отсутствия Бога. Это доказательство твоего пришествия уже, когда все высыхает. Это значит, что небеса готовят новый дождь. Земля должна треснуть, прежде чем семя прорастет. Иногда Бог позволяет иссякнуть тому, от чего вы зависите, чтобы вы научились полагаться только на Него. Масло перестает течь, ручей высыхает, вороны перестают прилетать, не потому, что Бог забыл, а потому, что Он переводит вас в более высокое измерение обеспечения. Вера Илии не основывалась на доказательствах, она основывалась на завет. И у тебя тоже есть завет с тем же Богом, который кормил Илию воронов, который умножил масло вдовы, который посылал дождь после голода и который превратил ничто в нечто большее, чем достаточно. Тот же Бог, который был верен Илии, это Бог, который хранит твои судьбы. Он не оставил своего обещать, Он исполняет это такими способами, которые ваши глаза пока не могут воспринять. Ты слышишь звук, мой друг? Слабый, далекий звук избыток поднимается. Звук богатства, выздоровления, восстановления приближается к вашему дому. Этот звук не плод воображения, это реальность, точка откровения. Это дух пророчества, что-то шевелится внутри вас, подтверждая, что ваше ожидание не было напрасным. Возможно, вы не видите облаков, но если ваша вера слышит их звук, ваше чудо уже рождается. Но вот в чем вопрос: выдержите ли вы, пока не пойдет дождь? Останетесь ли вы в вере, когда все, что вы видите, это тишина? Илья не спустился с горы, когда небо было еще пустым. Он стоял, склонившись, непреклонный, веря, что Слово Божие было сильнее, чем доказательство засухи. Ваша гора может быть другой. Это могут быть счета, болезни, разбитые мечты. Но принцип тот же. Оставайтесь верными, пока не пойдет дождь. Итак, я приглашаю вас сейчас, если это слово отзывается в вашей душе, если что-то в вашем дух пробуждается, пока вы читаете эти строки, уделите минутку, чтобы поставить лайк этому сообщению. Не по привычке, а как акт веры. Каждый раз, когда вы нажимаете «Нравится», вы говорите «Я верю в грядущий дождь». Я верю в изобилие, которое Бог уже изрек в моей жизни. Поделитесь этим сообщением с тем, кто переживает засуху, с тем, кому нужно услышать, что Бог или дождь все еще идет. Потому что иногда акт обмена становится другим человеком ключ к трансформации. Друг мой, дождь уже идет. Засуха была не твоим поражением, она была твоим уроком. Тишина была не отвержением, она была уроком. Нехватка была не концом, она была подготовкой к сверхъестественному. Избыток. Бог не опаздывает, Он точен. Каждая задержка имеет божественное время. Каждая закрытая дверь имеет скрытый цель. И каждая пустыня несет семиурожай. Держись. Продолжай верить. Продолжай провозглашать. Потому что, подобно Илии, ты скоро посмотришь на горизонт и увидишь облако, маленькое божественный знак, что благословение ближе, чем когда-либо. И когда он наступит, это будет не морось, а ливень. Засуха заканчивается. Небеса разверзаются, Бог обетования отправляет ваше чудо. Бывают моменты в жизни, когда масса существования давит на грудь, и каждый вздох кажется тяжелым от вопросов, которые не хочется задавать вслух. Оглядываешься вокруг и удивляешься, как все, что когда-то процветало, вдруг начало иссякать: твои финансы, мечты, отношения, энергия. Как будто реки, которые когда-то текли легко, превратились в песок под ногами. Проверяешь счет, и цифры не соответствуют твоим усилиям. Ты отдаешь все, что имеешь, но этого никогда не бывает достаточно. Ты изливаешь любовь на тех, кто не остается. Ты сеешь семена, которые, кажется, не прорастают. И тихо, за каждой смелой улыбкой, шепчешь:
«Господи, доколе?» Скажите мне, сколько ночей вы ложились спать, притворяясь сильным, в то время как сердце трепетало внутри? Сколько раз вы сдерживали слезы, говоря «у меня все хорошо», когда в глубине души тонули в невидимых битвах? Вы старались, вы трудились, вы верили, и все же все вокруг вас словно уменьшается. Счета множатся, а доход нет. Потребности растут, а ответы задерживаются. Вы смотрите на свои руки, и они кажутся пустыми, но на самом деле небеса видят их готовыми. Потому что математика Бога – это не человеческая математика, когда потребность возрастает, предложение увеличивается. То, что вы называете недостатком, Бог называет подготовкой. То, что кажется упадком, часто является божественным указанием точка переполнения. Когда вы растягиваетесь, вы не ломаетесь, вы принимаете форму сосуда, достаточно большого, чтобы нести чудо. Он запланировал для тебя все. Но этот процесс причиняет боль. Кажется несправедливым. Потому что вера не растет в комфорте, а растет в конфликте. И прямо сейчас вы находитесь в божественном напряжении между дефицит и обеспечение. Позвольте мне спросить вас кое-что. Вы измеряли свою судьбу по цифрам в кошельке? Позволили ли вы своему чувству собственного достоинства упасть из-за временной пустоты? Вы начали сомневаться в том, что Бог все еще дает, потому что ваши руки дрожат от неоплаченных счетов? Услышь меня, мой друг, не ограничивайте свою веру тем, что видят ваши глаза. Вы служите тому же Богу, который создал золото. Из пыли, который сделал манна небесное, который командовал вороны, чтобы кормить Илию в пустыне. Он не ограничен экономикой, инфляцией, системами или человеческим разрешением. Когда Он повелевает благословение, оно найдет тебя, где бы ты ни был, кто бы ни пытался его остановить. Но прежде чем избыток, когда приходит, должно быть доверие. И доверие часто приходит, окутанное тишиной. Возможно, именно это и происходит сейчас. Тишина, которую вы ощущаете, это не отсутствие, это подготовка. Задержка, которую вы ненавидите, это не отрицание, это божественная выбор времени. Что, если я скажу вам, что пока вы беспокоитесь о том, как выжить, небеса уже проектируют архитектуру вашего чуда? Бог – это архитектор, стоящий за каждым благословением, то композитор каждого положения, то источник, стоящий за каждым потоком. Ручей может пересохнуть, но он всегда пошлет другую реку. Взгляните глубже на свою ситуацию. Вам может казаться, что все разваливается, но что, если на самом деле все встает на свое место? Что, если финансовое давление – это Бог, который учит вас управлять ресурсами, прежде чем богатство? Что, если разрушенные отношения – это Его способ защитить вас от тех, кто не смог справиться с вашими урожай? Что, если дефицит, который вы чувствуете сейчас, это всего лишь напряжение перед умножением? Бог Илии, то Бог Авраама, то Бог Завета, Он все еще движется в невидимых местах. Он никогда не переставал творить из ничего. Теперь позвольте мне рассмотреть этот вопрос глубже. Что вы делаете, когда кувшин пуст? Когда масло заканчивается? Когда больше нечего отдавать? Вы сдаетесь или готовитесь к божественное обеспечение? Потому что, когда вдова пришла к Илии, у нее была лишь горсть муки и немного масла, как раз на последнюю трапезу. Но Илия сказал ей: «Сначала испеки мне хлеб, и твой кувшин никогда не опустеет». И она послушалась. Она послушалась, когда это казалось бессмысленным. Она дала, когда дать было нечего. И ее послушание стало ключ, который разблокирован врата рая. Ее малыш превратился в избыток, ее отсутствие в наследие. Может быть, Бог просит от тебя того же? Доверять, когда это бессмысленно. Отдавать, когда кажется невозможным.
Верить, когда все внутри тебя кричит «сдаться». Потому четверо который никогда ничего не стоит, никогда ничего не меняет. Величайшие чудеса рождаются в моменты величайшего давления. Масло помаза не течет только тогда, когда оливка раздавлена, вино обещаний только когда виноград давит, он льется. И тебя, мой друг, давит не для того, чтобы уничтожить, а чтобы высвободить то, что таится в тебе. Вы можете чувствовать себя опустошенным, но небеса призывают вас быть наполненным. Вы можете чувствовать себя забытым, но ангелы готовят вашу весть. Бог не игнорирует вас, Он организует настолько божественный ход, что, когда Он проявится, вы поймете, почему Он так долго молчал. Каждое «нет», которое вы слышали, было защита. Каждая задержка была настраивать, каждая потеря освобождала место для наследования. Дверь-то не открылась, не было твоим. Дверь, которая вот-вот откроется, не будет нуждаться в объяснении, потому что он будет нести его несомненную услугу. Итак, позвольте мне спросить еще раз, как долго вы будете позволять тому, что видите, диктовать вам, во что верить? Как долго вы будете путать молчание Бога с Его отсутствием? Как долго вы будете измерять свое будущее по недостаткам настоящего? Бог обеспечения не забыл завета, который Он заключил с тобой. Он сказал: «Не оставлю тебя и не покину тебя». Если Он может повелеть птицам носить мясо, если Он может превратить масло вдовы в неиссякаемый поток благословения, то Он наверняка может умножить то, что сейчас находится в твоих руках. Понимаете? Вы не истощаетесь, вас перенаправляют. Вы не в упадке, вы в процессе проектирования. То, что кажется пустотой, это и есть космос Бог должен восполнить. То, что кажется потерей, это место, где чудо пускает корни. Мир говорит вам, что дефицит означает неудачу. Но небеса говорят, что дефицит означает переход. Вы переходите от того, что было, к тому, что есть точка будет. И, возможно, самая суровая истина из всех: иногда Бог позволяет тебе достичь конца себя, чтобы ты наконец смог встретить его начало. Когда твои силы иссякают, когда твои сбережения исчезают, когда твои планы рушатся, вот тогда-то и приходит божественная власть приумножается. Потому что тогда речь уже не о том, что ты можешь сделать, а о том, что Бог сделает через тебя. Мой друг, перестань измерять свою судьбу по вашему банковскому счету. Перестаньте определять свою ценность тем, что могут дать вам другие. Бог изобилия ограничивается вашей работой, вашей степенью или вашим опытом. Он может предоставить материалы из самых разных областей. Неожиданное место, сквозь незнакомцев, сквозь чудеса, сквозь двери, о существовании которых вы даже не подозревали. Подними глаза. Ты не забыт. Ты в архитектуре чуда. Прямо сейчас, в невидимом мире, небеса решают уравнение благодати, превращая вашу нужду в пищу, вашу боль в цель, вашу нужду в сверхъестественное изобилие. Благословение готовится, урожай формируется, дождь собирается. И когда это придет быстро. Та же земля, которая сегодня кажется сухой, завтра будет переполнена. Те же руки, которые кажутся пустыми, вскоре принесут больше, чем вы можете удержать. Потому что Бог, который обеспечивает безгранично, неостановимо, вечно, и Его обещать над вашей жизнью не может быть заблокировано никакой системой, никаким человеком или какой-либо экономикой. Он архитектор каждого чуда, и Он уже строит ваш. Но почему Бог иногда позволяет нам проходить через начало сухие сезоны? Почему Он позволяет земле треснуть под нашими ногами, прежде чем послать дождь? Почему Он иногда ведет нас через место, где все ресурсы иссякают, где исчезает всякая человеческая поддержка и где все двери кажутся запертыми? Потому что пустыня раскрывает глубина вашей зависимости. Пустыня – это не наказание, а очищение. Она снимает ложную уверенность, на которой мы часто строим свою уверенность. Она убирает шум комфорта,
чтобы мы могли услышать шепот божественное направление. Бог хочет быть твоим источник, не ваша зарплата, не ваш бизнес, не ваши семейные связи, не даже ваши сбережения. Все это лишь каналы, временные сосуды, которые Он использует, чтобы донести то, что Он уже приготовил. Но когда эти каналы пересыхают, Бог не исчезает. Он просто возвращает вашу веру к ее истинному пути. Источник. Подумайте об израильтянах в пустыне. Они только что освободились от рабства, неся с собой воспоминания о неволе и страхе. Впервые они были свободны и в то же время с пустыми руками, окруженные бесконечными песками и неизвестностью. У них не осталось еды. У них было мало воды. Их логика не могла понять, что делает Бог. И в этот момент дефицит Бог открыл себя как Иегова в гневе, Бог, который дарует из ничего. Он ниспослал человек с небес, сверхъестественный хлеб, божественная пища, которая появлялась свежей каждое утро. Но вот в чем загадка. Он повелел им собрать лишь на 1 день. Ни на 2, ни на неделю, всего на 1. Потому что в пустыне зависимости станет вашим величайшим уроком. Каждый восход солнца был испытанием веры. Поверят ли они, что Бог сделает это снова завтра? Поверят ли они, что ягообещать не истек ли срок действия в одночасье? Это не было случайностью, это было божественное обучение. Бог учил их ритму ежедневная зависимость, Он разрушал дух страха, посеянный в Египте, эту тягу к накоплению, контролю, к жизни по принципу «вид». Потому что пропитание не зависит от расположения, это зависит от откровения, и вот откровение. Когда ты знаешь ваш источник, недостаток теряет над тобой свою власть. Может быть, именно это Бог и делает с тобой прямо сейчас. Может быть, Он допускает, чтобы все рушилось, не для того, чтобы тебя уничтожить, а чтобы перенаправить вас. Может быть, Он убирает ложных богов уверенности, работу, которой вы доверяли, план, который вы построили, человека, на которого вы зависели, чтобы вы могли обнаружить, что Он один колодец, который никогда не иссякает. Он и источник, превосходящий все остальные источники. Когда реки высыхают, Он роет новые колодцы. Когда манна перестает падать, Он учит вас собирать урожай с бесплодной земли. Каждое изменение в обеспечении – это переключатель источника. Бог перемещает ваше доверие с дара обратно на дарителя. Спросите себя, зависели ли вы от дара больше, чем от дарителя? Вы измеряли свою безопасность зарплатой, а не эгозавет? Вы перепутали судно с источник. Иногда Богу приходится опустошать сосуд, чтобы ваши глаза вернулись к небесам. Ведь если ваше сердце слишком крепко держится за русло, вы забудете, кто создал этот поток. Он позволит ручью иссякнуть не для того, чтобы наказать вас, а для того, чтобы продвигать. Когда вороны перестали кормить Илию, это не было знаком отказа, это было объявлением о новом назначении. Видишь ли, пустыня – это не то место чудеса умереть. Это где чудеса рождаются. Это класс зависимости, мастерской веры, учебный полигон для избыток. В пустыне нет никаких отвлекающих факторов, только богиты. И когда у тебя остается только Бог, ты понимаешь, что Он был всем, в чем ты когда-либо нуждался. Израильтяне сначала не понимали этого. Они роптали, говоря: «Может ли Бог приготовить трапезу в пустыне?» И ответ Бога был громоподобным. Он послал человек к утру и перепела к вечеру. Он показал им, что избыток не зависит от окружения, а оно вытекает из послушания. И вот что мало кто понимает – скрытый секрет царства. Пустыня – это не задержка, это врата. Это священное пространство, где Бог переписывает вашу внутреннюю карту доверять. Прежде чем Он введет тебя в землю молока и мед, Он должен сначала научить тебя есть из Его рук. Потому что, если ты не можешь довериться Ему в пустыне, ты не будешь чтить Его в изобилии.
Если ты не можешь положиться на Него, когда мало, ты забудешь Его, когда много. Вот почему Бог испытывает тебя недостатком, прежде чем благословить избытком, чтобы убедиться, что твой сердцеготов урожай. Позвольте мне сказать вам нечто важное. Иногда божественное обеспечение похоже на вычитание. Бог отнимет то, что, по вашему мнению, вам нужно, чтобы открыть то, что у вас есть на самом деле. Он закроет дверь, чтобы показать вам скрытый путь. Он позволит иссякнуть ресурсу, чтобы вы смогли распознать невидимое река течет сквозь ваши обстоятельства. Каждое убавление в вашей жизни освобождает место для большего прибавления. Возможно, вы плачете о том, что осталось, но небеса празднуют то, что грядет. Слушай внимательно, мой друг. Тебя готовят к избыток, пустыня не должна сломить тебя, она должна подготовить тебя. Ты учишься языку, который мало кто понимает, языку зависимости. Мир учит самодостаточности, но небеса учат богодостаточность, мир говорит «запасай для себя». Бог говорит «доверяй мне каждый день». Мир говорит «обеспечь свое будущее». Бог говорит «я являюсь иши будущее». Это моральная дилемма души – выбирать между контролем и капитуляцией, между страхом и верой, между удержанием и отпусканием. И есть что-то еще, более глубокая истина, предназначенная для тех, кто слушает с дух. Та же пустыня, которая испытывает тебя, будет свидетельствовать за тебя. Та же пустыня, которая смирила тебя, однажды станет твоим платформой славы. Бог пишет историю в вашей жизни, которую другие прочтут и найдут в ней надежду. Когда вы выйдете из этого периода, у вас не будет просто богатства или благословения, у тебя будет откровение, вы сможете сказать «Я знаю, что значит доверять, когда ничего не было. Я знаю, что значит быть подкрепленным невидимой силой. Человек». Итак, если сегодня вы окажетесь с пустыми руками, но верным сердцем, не отчаивайтесь. Эта пустота не ваш конец, а начало божественное движение. Когда ваши ресурсы закончатся, вот тогда Божьи ресурсы вмешайся. Когда твои планы рушатся, Его цель начинается. Когда вы чувствуете себя слабее всего, Его власть проявляется. То же самое, который давал манну небесную миллионам, который водил огнем ночью и облаком днем, не изменился. Есть секрет только те, кто прошел через пустыни, понимают, ты никогда не будешь по-настоящему одинок. Даже в тишине рай близок. Даже в нужде обеспечение формируется. Даже в ожидании судьба пишется. Пустыня не место смерти, это место замысла. Так что подними глаза, возлюбленный, твой человек идет. Ваш дверь скоро откроется. Ваш ключ из веры открывает новые уровни наследования. Вскоре вы оглянетесь назад и поймете, что пустыня была не наказанием, а подготовкой. Это был священный полигон, где вы перестали полагаться на то, что можете контролировать, и начали полагаться на того, кто контролирует все. Вы скажете, как израильтяне, увидев обетованную землю, воистину Господь усмотрел. И в этот момент вы поймете, пустыня была лоном, родившим ваш избыток. Есть божественный закон, который управляет ритмом небес, закон божественного времени, это невидимые часы, по которым все отсчитываются чудеса, все благословения и все судьбы высвобождаются. Видите ли, действия Бога никогда не бывают спешки и не задерживаются. Он не подчиняется тиканью человеческих часов. Он не связан вашим календарем, вашими сроками или вашим нетерпением. Он действует согласно выравниванию, а не тревога. Его благословения не случайны, они организованы, каждый момент, каждая задержка, каждое молчание – это тщательно вымеренная часть божественной архитектуры высшего трансформация. Возможно, вы годами спрашивали: «Господи, когда это произойдет? Когда же прорыв пришел?
когда же я наконец увижу то, что ты обещал?» Но небеса отвечают не по настойчивости твоего крика, они отвечают по зрелости твоего вера. Бог никогда не опаздывает, мой друг. Он действует осмотрительно. Когда назначенное время ничто не может остановить то, что предначертано Богом, ни система, ни личность, ни экономика, ни духовное противостояние. Каждый обещать написано поверх вашего жизни имеет дату, прикрепленную к нему в небесный календарь. Ты можешь этого не видеть, можешь не понимать, но оно существует. И когда придет время, дверь, которая когда-то была запечатана, откроется, словно ждала именно тебя. Вспомните Иосифа, молодого мечтателя из книги «Бытия». У него было видение величия, власти, возвышения, исполнения предназначения. Но прежде чем он надел одежду власть, он носил цепи рабства, перед тем, как дворец, там был тюрьма. Да честь было унижение. Его предали братья, продали за серебро, забыли во тьме заточения. Представьте себе те долгие ночи, когда Иосиф, должно быть, шептал: «Господи, неужели ты забыл меня? Ты показал мне сон, зачем эта яма? Зачем эта тюрьма?» И небеса казались безмольными. Но Иосиф не знал, что эта тишина была не отсутствием, а синхронизацией. Бог одновременно соединил сон фараона, голод в Египте и положение Иосифа. Каждая задержка была божественной хореографией. И вот это случилось только внезапно. Фараону приснился сон, который никто не мог истолковать. И в этот самый момент имя Иосифа вспомнилось. Тот же дворец, который когда-то его игнорировал, теперь звал его. И когда он вышел из этой темницы, он не поднимался постепенно, он поднялся мгновенно. За один день он перешел из тьмы темницы в сияние трона. Вот что божественное время похоже. Это не медленный прогресс, а внезапное проявление. Когда назначенный момент прибывает, судьба разворачивается без сопротивления. А теперь подумайте об этом. Что, если бы Иосифа освободили слишком рано? Что, если бы он сбежал до сна фараона? Он бы вышел на свободу без цели, без назначения. Задержка была не отрицанием, а замыслом. Бог говорил: «Подожди, сын мой. Ты не забыт, тебя ждет особое место». И, возможно, именно там вы сейчас и находитесь. Возможно, тишина вокруг тебя – это не наказание, а преддверие повышения. И тут мы переходим к другой истории о Лазаре. Иисус глубоко любил Лазаря. Но, услышав о его болезни, он не спешил. Он оставался там еще 2 дня. Всем, кто наблюдал, это показалось брошенным. Мария и Марфа плакали, говоря: «Господи, если бы ты был здесь, не умер бы брат мой». Но Иисус не опоздал, Он сделал это намеренно. Он знал, что исцеление Лазаря было бы чудом, но, воскресив его из мертвых, это было бы откровением. Задержка не была проявлением жестокости, она была стратегией. Когда Иисус наконец пришел, Лазарь провел в гробнице уже 4 дня. Его тело было завернуто, его будущее похоронено, его семья скорбела. Но затем Иисус произнес эти вечные слова: «Лазарь, иди вон». И в этот момент смерть подчинилась божественной власти. То, что выглядело как окончание Белпростосцена для воскрешения, точка ожидания, никогда не было напрасным, оно было холст для славы. Возможно, ваша ситуация напоминает тюрьму Иосифа или гробницу Лазаря. Возможно, ваши финансы иссякли, ваши мечты похоронены, ваша надежда остыла. Вы ждали, молились и начали сомневаться, помнит ли Бог ваше имя. Но послушайте, задержка не является отказом, это божественная подготовка. Небеса готовят нечто гораздо большее, чем то, о чем вы просили.
То, что сейчас кажется тишиной, вскоре разразится громом. Избыток, а то, что кажется отложенным, на самом деле происходит точно по расписанию. Потому что Бог, которому вы служите, действует по божественной последовательности. Он видит конец с самого начала. Он знает, когда открыть дверь, а когда держать ее закрытой для вашей безопасности. Он знает, когда выпустить благословение и когда его сдерживать, чтобы он не уничтожил вас прежде, чем вы будете готовы. Ключи сечись на небесах, их вырезают с твоим именем на них, двери быть готовым к тому, что никто не сможет закрыть. Но вы должны быть готовы доверять процессу выбора времени. Позвольте спросить вас, вы путали ожидания с пустой тратой времени? Вы принимали молчание небес за отвержение? Сколько раз вы говорили себе «слишком поздно»? Мой друг, Бог не ограничен часами и календарями. Обещать не имеет срока годности. То, что вы называете опозданием, Он называет совершенным. Промедление Иосифа произвело царство. Промедление Лазаря произвело воскресение. И ваше промедление произведет нечто вечное, нечто, несущее аромат небесное совершенство. Итак, вот что я хочу, чтобы вы сделали. Если это сообщение вам близко, если вы чувствуете волнение в своей душе, дух который говорит «это мой сезон божественного выравнивания», тогда я хочу, чтобы вы оставили комментарий ниже прямо сейчас. Я доверяю Божьему выбору времени. Напишите это не просто как слова, а как декларация веры, потому что каждый раз, когда вы произносите это, вы подчиняете свою волю Его божественному порядку. Вы освобождаетесь от контроля и вступаете в доверять. Вы говорите: «Господь, и я подчиняю свое расписание Твоему обещать. Я выбираю веру над разочарованием. Я выбираю терпение с-за паники». И когда вы пишете эти слова, я верю, что внутри вас что-то начнет меняться. Покой сменится тревогой. Надежда сменится смятением. Потому что, когда вы настраиваетесь на божественный ритм, вы перестаете гнаться за благословениями и начинаете привлечь их. Небеса начинают двигаться синхронно с вашими сердце, не обещать начинает раскрываться с точностью. Не закон божественного времени просто, но действенно. Бог никогда не приходит рано, потому что Он отказывается дать вам то, чему вы не готовы. И Он никогда не опаздывает, потому что Его слово не может потерпеть неудачу. Когда пробьет назначенный час, то, что тебе принадлежит, найдет тебя, дверь-то, что было закрыто, откроется само собой. Благословение, то, что казалось запоздалым, настигнет вас. И вы оглянетесь назад и скажете: «Теперь я понимаю». Каждая комната ожидания была классом. Каждая задержка была планом. Каждое молчание было священным. Так что держись, мой друг. Твой момент Джозефа близко, тюрьма вот-вот превратится в дворец. Твой момент Лазарь грядет, то, что умерло, вот-вот воскресить. Небеса отсчитывают время до вашего назначенного часа. Небесный календарь собирается соответствовать желаниям вашего сердца, и когда это произойдет, это будет не просто чудо, это будет показание. Оставьте комментарий. Я доверяю Божьему выбору времени. Пусть небеса запечатлеют вашу веру сегодня. Ведь ваше заявление – это ваша активация. И скоро, очень скоро вы увидите, что каждая секунда промедления была основанием божественного совершенства. И есть мощная правда сегодня, ты должен понять, мой друг, вера – это валюта небес, это священный обмен, посредством которого невидимое становится видимым, невозможное возможным, а сверхъестественное естественным. Нельзя купить чудо деньгами, усилиями или человеческим разумом. Небеса не отвечают на интеллект, они отвечают на вера, язык, который трогает Бога. Это не красноречие, а вера и действие, которое открывает врата обеспечения. Это не желание, это послушание. Вера – это не концепция, это духовная транзакция. Это рука, которая проникает в невидимое и приносит обещать в проявление. Вера –
это то, что делает урожай ответить, что делает дверь открыто, что делает ключ повернуть в замке божественного судьба. Вера – это семя которой, будучи однажды посаженным, размножается в избыток. Вера – это невидимый контракт между вашими сердце и Богзавет, и послушание. Послушание – это подписка делает этот контракт действующим. Когда вы действуете по вере, вы вступаете в архитектуру чудес. Подумайте о Петре. Однажды он рыбачил всю ночь и ничего не поймал. Он был опытным рыбаком, знатоком своего дела. Сети были закинуты в нужном месте, методы были правильными, но все равно была пустота. Вы когда-нибудь были в такой ситуации? Делали все правильно и не видели результата. Вы молились, трудились, надеялись, но ваши сети оставались пустыми. И вот в этот момент разочарования появляется Иисус, и Он говорит нечто, звучащее нелогично: «Отплыви на глубину и закиньте сети свои для лова». Питер мог бы возразить. Он мог бы сказать: «Я уже пробовал это. Я сделал все, что мог». Но вместо этого он ответил заявлением, которое навсегда изменило его жизнь: «Но по слову твоему закину сеть». И когда он это сделал, когда он повиновался, чудо произошло то же самое. Море, которое молчало всю ночь, внезапно отреагировало. Те же сети, которые когда-то ничего не держали, начали рваться под напором к тяжести изобилия. Те же руки, которые не выдержали, теперь дрожали под потоком божественного провидения. Вот как устроены небеса. Они начинаются там, где логика заканчивается. Когда твой вера сталкивается с Слово Божие, переполнение начинается. Уравнение простое: вера плюс послушание равно чудо. Когда Бог говорит «сделай шаг», ты делаешь шаг. Когда Он говорит «говори», ты говоришь. Когда Он говорит «дай», ты даешь. Потому что каждый акт послушания – это ключ, который открывает другая дверь в королевстве. Рыба пришла не потому, что Петр пожелал. Она пришла потому, что Петр повиновался. Чудо не было случайным, оно было сработал верой. А теперь давайте обратимся к другой истории, которая раскрывает тот же принцип, но в иной форме. Вдова стояла в своем маленьком пустом доме. Ее муж умер, долги росли, надежда угасла. Сборщики долгов шли за ее сыновьями. У нее не осталось ничего, кроме небольшого кувшинчика масла, всего нескольких капель того, что когда-то поддерживало ее. Но затем пришел пророк Бог с инструкцией, которая не имела смысла: «Пойди, возьми у соседей сосуды пустые и вылей масло». Она могла бы сказать: «Пророк, мне нужны деньги, а не кувшины». Она могла бы пожаловаться: «Мне больше нечего наливать». Но вместо этого она послушалась. А на заимствованные суда она закрыла дверь и начала наливать. И пока она наливала, что-то сверхъестественное случилось: масло умножилось. Малое, что у нее было, стало большим. Все сосуды наполнились один за другим, пока не осталось ни одного сосуда. Чудо началось не тогда, когда она помолилась, это началось тогда, когда она вылила. Видите закономерность? Вера действует прежде, чем увидит. Вера движется прежде, чем понимает. Вера подчиняется прежде, чем принимает. Бог не сказал: «Подождите, пока масло умножится, и тогда изливайте». Он сказал: «Лей ты, и я наполню». Он не сказал: «Подождите, пока море разверзнется, и тогда наступите». Он сказал: «Наступите, и я раздвину море». Он не сказал: «Подождите, пока у вас будет все». Он сказал: «Двигайтесь с тем, что у вас есть, и я умножу». Вера – это ключ, который превращает ожидание в ходьбу. Когда вы верите бездействие – это надежда. Но когда вы верите действовать, и его вера, и эта вера открывает шлюзы небес. Позвольте мне сказать вам следующее. Небеса реагируют на движение, а все еще вера дает результаты.
Но активная вера активирует обещать. В тот момент, когда вы действуете в послушании, небеса начинают меняться. Ангелы посылаются. Двери начинают открываться. Обеспечение начинает поступать. Потому что послушание открывает доступ к избытку. Взгляните на свою жизнь прямо сейчас. Возможно, вы стоите на пороге принятия решения. Возможно, Бог шепнул что-то, что кажется невозможным: простить кого-то, посеять семя, начать что-то новое, уйти от того, что вас истощает. И вы колеблетесь, ожидая подтверждения. Но что, если подтверждение появится только после послушания? Что, если следующий уровень благословения ждет по ту сторону этого простого шуга? Когда вы действуете на веру, вы доказываете, что доверяете завету, только вы говорите: «Боже, я пока этого не вижу, но верю, что Ты верен. Я не понимаю, как, но я доверяю тому, кто». И небеса движутся со скоростью этого доверия. Каждое история чудовое писание все начинается с повеления и ответа, слова и действия. Ной строил до того, как пошел дождь. Авраам пошел, не зная куда. Моисей поднял жезл до того, как двинулась вода. Иисус Навин обошел Иерихон до того, как пали стены. Петр закинул сеть до того, как появилась рыба. Вдова вылила масло до того, как умножилось масло. Вера не пассивна. Вера – это движение. Вера – это исполнение слов Бога, даже если ваш разум с этим не согласен. Вера – это шаг в будущее, которое ваша логика не может оправдать. Вера – это отдача, когда больно, любовь, когда тяжело, хвала, когда больно. Вера – это видение точки избыток в дефицит, исцеление в сокрушении, победа в слабости. И когда вы это делаете, небеса откликаются. Море расступается. Нефть течет. Стены рушатся. Сети переполняются, точка чуда проявляется. Потому что послушание – это мост между обещать и проявление, вы не сможете вымолить благословение, которым вы отказываетесь повиноваться. А теперь послушайте, потому что многие упускают этот момент. Вера – это не вера в то, что Бог может, Он действует так, как будто Он уже имеет. Когда Петр закинул сеть, он не стал ждать, пока она сработает. Он повиновался, словно это уже было сделано. Когда вдова наливала воду, она не испытывала Бога, она доверяла Ему. Когда вы действоваться верой, вы даете небесам разрешение действовать в вашу пользу. Может быть, Бог испытывает тебя послушания прямо сейчас через что-то незначительное. Возможно, Он просит вас простить кого-то, кто вас обидел, отдать что-то, что кажется вам неудобным, взяться за проект, который кажется слишком масштабным. Что бы это ни было, ваш следующий чудо прилагается к этому указанию. Не спорьте с ним. Не откладывайте. Просто подчиняйтесь. Потому что, когда вы двигаетесь, Он движется. Вера – это валюта из небеса, и послушание – это квитанция, это подтверждает вашу сделку. Когда вы ходите в вере, вы совершаете божественное изъятие из сокровищницы Божьего изобилия. Вы черпаете исцеление, обеспечение и благодать из бесконечных богатств Его славы. Каждый поступок веры запускает высвобождение благословения. Итак, спросите себя прямо сейчас, что Бог говорил вам сделать, что вы откладывали. Какого шуга вы избегали, потому что страх нашептывал: а что, если не получится? Помните, вера никогда не ослабевает, она только умножается, только когда ты двигаешься, Бог движется. Когда ты льешь, Бог наполняет. Когда ты говоришь, небеса откликаются. Когда ты сеешь, урожай приходит. Вера – это не чувство, а решение.
Решение довериться невидимому замыслу всезнающего Бог вера – это сила, которая преобразует вашу судьбу, послушание – это дверь, которая приводит к этому. Вместе они создают переполнение. Итак, восстаньте, возлюбленные. Не ждите идеальных условий, они никогда не наступят. Не ждите каждого ответа, вы никогда их не получите. Действуйте с тем, что у вас есть. Действуйте с тем, что знаете. Выйдите из лодки. Закиньте сеть снова. Снова налейте масло. Потому что на этот раз чудо встретит вас посреди действия. Когда твой вера соответствует Его слову, когда ваше послушание встречает Его обещать, когда ваше сердце говорит «да» и еще до того, как появляются доказательства, вот когда небеса нападают на землю. Вот когда дефицит превращается в избыток, задержка превращается в ускорение, и пустота превращается в переполнение. И помните, тот же самый Бог, тот, кто наполнил сети Петра и умножил ели у вдовы, наблюдает за тобой прямо сейчас. Он ждет твоего шуга. Потому что в тот момент, когда ты начнешь двигаться, его сила встретит тебя. В тот момент, когда ты повинуешься, дверь откроется. В тот момент, когда вы доверяете, чудо проявится. Итак, мой друг, действуй. Говори. Отдавай. Прощай. Шагай. Верь. Изливай. И смотри, как небеса откликнутся. Потому что закон веры не изменилась только вера – это небесная валюта. Послушание открывает доступ к избытку, и прямо сейчас небеса готовы высвободить то, чего ждало ваше сердце, момент, когда выдвигаться. Если это сообщение тронуло ваш дух, если это пробудило что-то глубоко внутри вас, я хочу пригласить вас подписаться на этот канал и присоединяйтесь к этой семье веры. Каждое слово, которое здесь произносится, это не развлечение, это откровение. Каждое сообщение – это семя-трансформация, напоминание о том, что Бог все еще движется, все еще исцеляет, все еще обеспечивает и все еще исполняет Его обещания. Подписываясь, вы не просто присоединяетесь к каналу, вы присоединяетесь к сообществу, которое верит в чудеса. Поделитесь этим сообщением с тем, кто стоит в своей пустыне, с тем, чья вера мерцает, кто-то, кому нужно помнить, что Бог все еще дает, вы никогда не знаете, как ваш акт обмена может быть ключ, который открывает другого человека дверь. И, наконец, в заключение, помните эту истину, вы не случайность. Вы замысел, божественный план, вы являетесь доказательством того, что Бог все еще пишет истории искупления и избыток, ты несешь в себе то же самое власти, который воскресил Лазаря, тот же самый вера, который открыл сети Петра, то же самое масло, которое наполнили кувшины вдовы. Ты живое доказательство того, чудеса все еще случаются. Так что заходите, храбрость, мой друг. Стой прямо, вера, говори как тот, кто видел доброту Бог, и когда страх пытается прошептать снова, отвечая голосом небес: «Я не убоюсь, ибо душа моя в руках Божиих». Вы вступаете в переполнение, вы входите в божественный выбор времени, вы живете в обещании. Когда вы пойдете, помните, Бог, кто призвал тебя, кто обеспечил тебя, кто поддержал тебя, никогда не подведет тебя. До новой встречи в следующем сообщении. Продолжайте в том же духе. Вера, зайдите избыток, жить в благодарности. И никогда не забывай, ты любим, избран и охвачен вечностью заветверного Бог. Да благословит тебя Бог щедро. Твой урожай уже на подходе. Твое чудо уже в